Всем привет. Я вот сюда пылюю дрова и дорубую. И обнаружил, что уже начала опадать лещина. Такие маленькие горишки. Уже поспила и начала опадать. Даже падаю вот таким вот гроздьем. А, ты и повыпадала уже значит там три штучки выпало, ось вот три штучки лежит. Такие горешки. по-другому, он уже почищенный, называется фундук, то есть в магазинах продается. Это же фундук, он из лещины. Он еще под виноградом лежит. Срочно траву по все. А вот спилына дыры он выше еще тоже висит да подать полностью полным ходом